Добрый день, уважаемые зрители. С вами доктор Константин. Сегодня тема видеоурока «Приступы кашля с полной грудью». У человека наполняется грудь избыточной энергией, мы так говорим согласно восточной философии. И потом эта энергия должна выйти. Скажите спасибо, хорошо, что она выходит с помощью кашля. Западная медицина нам говорит, что это вирусная инфекция. Также это что? Обострение всеразличных болезней, связанных с дыхательными путями и бронхолегочной системой. Либо это избыток мокроты, также бывает сухой кашель и аллергический кашель. Эта патогенная флора должна выйти из человека, но человек его выводит с помощью лекарствами всеразличными. Тем самым травит себя и загрязняет свой организм. Чтобы этого не было, помогите с помощью акупунктуры и акупунктурных точек вывести эту избыточную энергию. Вы знаете, точки ШУ, В14, В13 мы их читали, еще о других мы будем читать, они очень хорошо помогают выводить этот избыточный, скажем так, флору и фауну патогенную, которая вселилась в груди, в легких, либо в бронхах, либо в бронхолегочной системе. Мы забыли уже на сегодняшний день, как нам наши мамы, бабушки ставили горчичники в данную область и банки. Забыли мы об этом, потому что новые технологии, всем уже антибиотики с третьего дня рождения приписывают, там некоторым после часа уже вкалывают антибиотики, это представьте себе. А забыли о простой, о чем? О банках, о горчичниках, о баночном массаже, который поможет нам в данной области точки В14 дзюньшу, что расслабить, чтобы помочь организму, чтобы вышла эта энергетика. И обязательно нужно здесь нам наш лекарь сказать ночные приступы кашля, которые не дают человеку спать, не дают восстановиться. Обратите внимание, что дренаж инь при одышке и согласие при недостаточности инь. Когда частенько у человека кашель ночью, это проявление иньской энергии. Почему? Потому что ночью господствует иньская энергия. Днем господствует яньская энергия, а ночью иньская. Представьте себе, человек должен ночью спать, а он кашляет. Это есть проявление инь-энергии. Поэтому, когда вы расслабите данную точку, что человек глубокий сон появится. Он быстро начнет восстанавливаться. Организм его расслабится. Организм его отдохнет. Если чего придет новая энергетика. А новая энергетика будет выметать все старое. Спасибо за внимание.